Мэтью, какого черта? Мне из-за тебя придется больничный брать. Привет, Джек. Прости, но Мэтью отсутствует. Кто ты такой? Что с моим напарником? Забудь о нем, ты его уже не увидишь. Это что, шутка? Что тебе нужно? То, что ты отнял у меня, уже не вернешь. Последствия твоего преступления тебя и погубят. Передавай привет нашим старым друзьям. Мэтью, если это шутка, то я тебя убью! Довольно жуткая игрушка. Надеюсь, она не живет? Откуда здесь эта яма? Какой-то. Я, конечно, все понимаю, но это выглядит дерьмово. Нужно вернуться в кабинет и звонить копам. Но перед этим лучше отыскать тот инновационный планшет. Итак, система показывает, где в данный момент находится планшет и какие камеры доступны для наблюдения. И насколько я помню, это устройство позволяет активировать некоторую электронику или приборы, подключенные к нашей сети. Ха! Того и глядишь, с этой штуки можно будет позвонить и заказать пиццу. Это все хорошо, но я должен вернуться в наш офис и связаться с копами. Что не так с этой игрушкой? Пожалуй, запру дверь. Знаешь, Джек, а ведь у нас с тобой есть один общий знакомый. Ага, гробовщик, который ждет тебя, когда я отсюда выберусь. Я смотрю, ты в состоянии шутить. Но это ненадолго. Прости, но у полиции всегда есть более важные дела. Отлично. Похоже, я обесточил здание. Даже если я захочу выйти через главный выход, то просто не смогу туда попасть. Посмотрим. Генератор тут совсем рядом. Попробую его включить. Это должно запитать нужные мне двери.
Хоть и не ключи, но и это сгодится, чтобы вскрыть дверь. Нани? Жду тебя на складе. Чего, блядь? Ага. А универсальный пропуск я отдал Мэтью. С появлением новых гаджетов многие мнят себя фотографами и снимают себя повсюду, в лифте, в туалетах или еду. Раньше было лучше. Куда хуяришь, блядь? Да тормози, ёбаный дурак, блядь! Ебану, блядь! У меня есть такой план. Я нахуй прыгаю ему по башке, блядь! На, пидоры! Сколько можно, блядь? Сколько можно, ёб твою мать, блядь? A few moments later.
Всего хорошего!